Это мой сад, ему 9 лет, и сейчас он в расцвете своей красоты. Много лет я искала рецепт создания сада для себя и под себя. Ведь мне надо, чтобы было неуходно, современно, чтобы не как у других и чтобы вау. И кажется, нашла. На этих видео я выгляжу очень счастливой. Так и есть. Ведь здесь все придумано мной и под меня. Не стоит меня копировать. Давайте лучше я расскажу вам все, что знаю о природных садах, и вы сделаете свой и для себя, чтобы также в нем кайфовать. Если хотите узнать больше о природных садах, разверните описание.